Интересно, на каменном пляже сейчас подошла, был песчаный один, очень мелкий песок, потом чуть крупнее, вот здесь камень. На каменном море ощущается теплее. Наверное, камень все-таки как-то сохраняет тепло или, не знаю, потом медленно отдает, отпускает, чем песок. Не знаю, будет ли меня слышно от волн, от шума моря. О, этот, как он называется, Гнюрац. Что еще интересно, когда штормит, даже в очень жаркую погоду, значит, у нас сегодня облачно, но жарко. Очень жарко, действительно. 33, а на солнце еще больше. И с моря дует ветер юга. Очень такой горячий, прям подогретый, можно сказать, воздух. Даже вот нос печет внутри. Насколько неприятно. Насколько он обжигающий. Но, несмотря на высокие температуры ветра, температуры воздуха, когда подходишь к берегу, заходишь в море, ощущение, что оно намного холоднее, чем должно было бы быть. Все потому что поверхность моря выдувается. Оно не сохраняет тепло и как бы перемешивается. И на некоторых местах, вот особенно, как я сказала, на песчаном пляже, и когда ты разогрет, в общем-то, горячее тело, и заходишь в море, у тебя такой, как бы, не то что шок, но ощущение, что море намного холоднее, чем должно было бы быть. И тебе надо дольше, чтобы привыкнуть, и чтобы было приятно для плавания. Это я не говорю о холодных температурах, действительно холодных. Само по себе море, наверное, градусов, мне так кажется, вот моя личная, я вообще мерзлячка, но мне кажется, градусов 26 есть, да и больше. Просто вот есть такой необычный эффект. Когда у нас были самые экстремальные вот такие вот температуры, там за 40-43 в тени, а в Дубровнике поднялся шторм, несколько дней был. И тогда люди удивлялись, что само море было типа 19 градусов в некоторых местах. И действительно было прям, холодно. Для территории Далмации это реально холодно. Это, естественно, потом море успокоилось, прогрелось, и все было хорошо. Я вот сейчас стою, разговариваю, ветерок поддувает, и прям вот ощущаю, как у меня нос внутри печет. Действительно настолько сухой и горячий воздух, что неприятно даже. С учетом того, что уже за 7 вечера, уже как бы закат. Люди разошлись. Сегодня, кстати, пляжи были полные.